Здравствуйте, уважаемые дамы и господа. Сегодня на обзорчике у нас холодильник Бирюса. Сгорел компрессор. Холодильничек у нас 93-го года. Старичок, 31 год. Как вы думаете, почему сгорел компрессор? А все из-за того, что забилась вот эта капиллярная трубочка. Трубочку почистили. Компрессор поменяли. И сейчас все работает. Чики-пуки. Так что ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем до связи.